Также пришли роллерные станки от бренда Topper. Стоечки, все необходимые причиндалы имеются в комплекте. Это роллеры, барабаны большие, удобные, раскладной он. В ближайшее время сделаем обзор на распаковку. Если кому-то нужны станки для велосипедов, обращайтесь, в наших магазинах есть наличие как роллерный, так и под заднее колесо. Также можем привезти любой другой станок. Всем спасибо за внимание, всем пока.